Всем привет, с вами Люда Смайл. И как вы видели в прошлом видео, я снимала видео «Мой сделанный личный день. Вот он у меня лежит. Такой. И да, я еще не знаю, вести его или нет. Так что опять говорю. Пишите в комментариях, вести его или нет. Но я уже так чуть-чуть подготовила в моей коробке ЛД. Такая вот не очень красивая, но ладно написано ЛД, то есть чистый дневник ЛД, это сокращенное. Да, ну поехали, я открою и вам покажу, что там у меня. Так, первое я беру конвертик, такой толстенький. Сейчас посмотрим, что тут. А, тут, короче, да, короче, наклейки, школа монстров. Сейчас я вам покажу эти наклейки. Ну, вот такие вот. Да, они у меня падают. Вот такие вот. Ну, много. О, сейчас я вам покажу, сколько их там. То есть их тут 127. Да. Я их даже посчитала. Это было довольно. Да. 127 наклеек. Дальше. Сейчас я их соберу. И покажу вам следующий такой же самый конверт, такой вот, только они по толщине этот вообще такой, вот этот вот нет, стоп, вот этот такой тоненький, тоненький, такой толстый, да, тут э, вот такой вот типа пол арбузиком то есть э, можно куда-нибудь наклеить например наклеить вд вот так вот сейчас я вам покажу наклеить вот так вот э, написать секрет или там еще как у тебя про прошел день открыть так вот Хопа. вот так вот короче ну короче нормально у кого-то есть, у кого-то нет. Так что, кто хочет со мной пообщаться письмами для ЛД, пишите под комментариями, я хочу с тобой общаться письмами, но при условии, что я пишу вторая. Пишите, я хочу общаться с тобой письмами, э, я вас добавляю в друзья ВКонтакте, и вы мне пишите сообщение, э, как вы... Ну, где вы живете, какая улица, и мы пообщаемся. Письмами. Так, вот следующий конверт, он тоненький, тоненький. Наклейки тоже. Наклейки мандарин или апельсин. Может апельсин. Вот такие вот, то есть всякие. Такие вот. Так. Вот такие вот такие. Да, надо перевернуть. Вот такие типа повар и бегает или прыгает. Ну, вот такие вот. Потом много таких у меня. Ну, то есть где-то здесь что 12. Вот типа С, опять повар только большой. Ну, вот такие вот наклейки. Я их опять слаживаю, потому что не люблю, когда у меня беспорядок. Да. Просто самое главное, что я вела очень много дневников. Завела чуть-чуть. И потом бац. Я его выкидываю. Торбу листы. И теперь я подумала, что если я заведу этот лишний дневник, опять показываю. Да, не так надо. Вот так вот. Если я заведу этот лишний дневник, я уже листы вырвать не буду. Так, поехали дальше. Э, берем такую вот коробку Оникс. Что с фурнитура для дверей? Да. Но она уже у меня от папы досталась. Да. И тут тоже вот такие вот наклейки. Я еще вам все покажу. Вот такие вот наклейки. Дальше. Два зайчика, которые клеить можно. Господи. Два зайчика вот такие вот. Надо клеить скотчем или клеем. Дальше усы. Да, вот такие вот усики. Потом суматра. Потом котики лежащие. Э, наклейки. Мишка Тедди. Я люблю тебя. Вот такие вот наклейки и вот такой мишка Тедди. То есть вот один и вот второй. Правильно я показываю? Правильно. Да. А нет, надо вот так вот показывать. Дальше... Такие вот прикольные наклеечки. Их режешь пополам То есть вот такие вот типа квадратики. даже по линиям режешь. Так вот и клеишь куда-нибудь. Вот такие вот светящиеся они. Например, по одному покажу. Они такие меняют. Дальше. Ясно поклеточки. вот дирол дирол вот он 3x э, и феникс да феникс обалдеть что за название батончика дальше вот такие вот листяшки они фиолетовые валентинка счастье, удачи, хороших друзей в жизни всегда только радостных дней. Вот такой вот. Дальше смайлик. Это уже пошли распечатки. Вот такая вот распечатка мне на самая больше нравится. Тут написано: Я знаю пароль, я вижу ананас, я вижу что енот, ты придут спасать нас. И так далее. Вот такие вот. Дальше. Тут две наклейки. Вот о, цветочек. Так, цветочек. Вот он. И еще одна наклейка. На пара. Ой, на воздушном шаре. Вот. Потом такая. Тут написано, а я единорог. Вот он говорит. Он говорит. Он. Вот. Э -э ну и так далее. Тут все уже по мелочам. Идет э -э, винкс. Вот такие вот наклейки. Ну, давайте я пойду дальше, потому что не хочу задерживать время, потому что уже э 8 минут 16 секунд. Я пока сложу это все. И с вами поговорю. Да. Дальше у меня Love из э, конвертик. И, конечно, там уже лав из Да. Вот столько у меня этих лоб из. столько вот, да. Вот я даже похожу, так удобнее вам смотреть. Ну, я прочитаю на выбор. Сейчас буду. Все. Нет, Я взяла три. Возьму эту. О, так, любовь это уважать. Нет, какую уважать? ты, ты что читать не умеешь. Mm, любовь это ухаживать за ребенком. Да, да. Так, слаживаю. Идем да, да, да. к стикерам. Да, там стикеры лежат. О, я не знаю, где все стикеры. Может быть, я пораздавала некоторые да. Это розовый, зеленый, потом светло-розовый и опять розовый. Не знаю, где все. Дальше подходим к дудлингу. К дудлингу моему. Не знаю куда я его дену. Ну ладно. Вот такой у меня дудлинг. Э, долго рисовать надо такой дудлинг. Вот такой. Ой-ой-ой. Надо склеить Такой дудлинг у меня. Да. дальше опять такой вот дублинг ой первый вот такой вот второй опять разложу его а он так вот первый дублинг первый потом еще один вот он так вот, так вот дальше вот так вот вот такой вот такой вот такой и вот такой да, так просто все да и что еще? Все. Это все по мелочам все выглядит Вообще это уже не интересно тут. Можно показать это вот блин. Это слово фантастик. Вот такой вот. Все. Так что это мы все слаживаем. Сейчас я буду опять все показывать. То есть. Дубинги. Вот дудлинги. Потом стикеры. Наклейки и распечатки. Э, Апельсинчики наклейки. Монстр Хай наклейки. Love is. И, -и, И мой будущий личный дневник. Итак, говорю опять, чтобы вы не забыли. Под видео вы оставляете комментарий. Как хотите, но самое главное, вы должны написать, вести мне личный дневник или нет. Если я буду вести личный дневник то, конечно, я буду показывать видеообзор про мой лишенный. Так что всем пока. С вами была Люда Смайл.